Дерматензия как способ оптимизованной пластики шкирных ран. В процессе эволюции определилось два вида гибели клеток, как вы прекрасно знаете. Это некроз, когда в результате травмы или заболевания погибают клетки, образуется раневой дефект которые восстанавливаются с помощью соединительной ткани. Результатом является образование либо рубцов, либо склероза тканей. То есть утрачивается специфическая функция. Второй вид – это апоптоз. Апоптоз это физиологически э, обоснованное э, устранение гибели э, клеток, э, когда э, за счет клеток э, э, стволовых пространств э, компенсируется утрата э, функции и массы клеток. Это физиологический процесс полноценный, который обеспечивает истинную регенерацию тканей. И в ряде случаев в силу организации лечения или же в силу состояния организма, когда комбинируются вот эти два вида э, компенсации в гибели клеток, то э, мы имеем дело с репаративной регенерацией. Э, кожный покров человека является э, уникальной по своему строению и многообразным функциям самообновляющейся системы. Для решения задач научного и прикладного э, плана важно понимание э, тонких механизмов взаимодействия и э, функционирования структурных элементов кожи в целях такого э, самовоспроизведения. Источником самообновления и поддержания структуры эпидермиса является эпидермальная пролиферативная единица представленная в столбчатом эпидермисе примерно 20 клетками. В состав э, такой колонки по вертикали входят от 6 до 12 роговевающих клеток. Одной роговой э, чешуйке соответствует э, примерно э, 10-12 базальных клеток среди которых на 3-4 центральных приходится одна стволовая Клетка. Это установлено э, было и зарубежными э, авторами, и э, э, Донатом Семеновичем Церкисовым в э, 70-е годы. Структурно-функциональная единица соединительной ткани дермы представлена волоконной э, основой ретикулярной части дермы и ее клеточными элементами возможно без разделения на дискретные функции. Кроме того, кожу, как и любой орган организма человека, необходимо представлять в единстве кровоснабжения, метаболизма и иннервации органа, что и определяет его функцию. Первичной микросистемой, объединяющей молекулярный, субклеточный, клеточный и тканевой уровни интеграции организма, является функциональный элемент органа. Структурными компонентами функционального элемента кожи, как и любого органа, является рабочая часть представлена э, разнообразными специфическими клетками, располагающимися в разных э, ее слоях. Э, соединительная ткань э, – это волокнистые образования и основное аморфное вещество, которое обеспечивает опорную и трофическую функцию. Микрососудистый компонент, лимфатические сосуды, капилляры э, кожи, э, обеспечивающие дренажную функцию, э, нервные образования э, цереброспинального или автономного э, происхождения. Функциональные э, взаимоотношения структурно-функциональных единиц эпидермиса и дермы определяют возможности, характер и пределы посттравматической регенерации и репарации раневых дефектов. Этими же обстоятельствами определяются возможности и пределы терапевтических и оперативных методов лечения раневых дефектов кожи. С точки зрения клиницистов важным является также поиск новых методов лечения посттравматических дефектов. дефектов основанных на увеличении компоненты регенерации в известном сегодня процессе репаративной регенерации при глубоких дефектах кожи. Метод дерматензии сегодня хорошо известен. Он получил междисциплинарное распространение. А в Харьковском ожоговом центре используется с 1984 года. Опыт хирургического лечения составляет к настоящему времени более 800 пациентов с раневыми рубцовыми и иными дефектами кожного покрова. В развитии технологии... Дерматензия. Существенную роль сыграла углубленное изучение морфофункциональных последствий в растягиваемых тканей в ответ на приложение растягивающего усилия различной интенсивности. На этом слайде э, представлены результаты этого, э, этого этапа исследования, когда различные э, интенсивности обеспечивали э, получение соответствующих морфологических эффектов, которые удалось э, объединить в группу. Один это малые интенсивности растяжения. В группу два и три это обычные режимы растяжения, два это обычные интенсивности растяжения, три это интенсивная дерматензия. Четыре – это запредельные э, режимы, там, где э, имеют место некрозы и повреждения тканей в процессе растяжения. На следующих слайдах э, сказанное э, проиллюстрировано. Например, э, первый слайд – это малые интенсивности растяжения, много э, методических э, участков э, и эти режимы предназначены для опорных поверхностей. Два – это режимы обычной интенсивности, где наряду с пролиферацией имеет место умеренное истончение тканей эпидермиса и дермы. Далее. Интенсивный режим дерматензии э, приводит э, вот, к истончению э, морфологической структуры растягиваемой э, кожи, но э, целостность ее не нарушается. И при использовании тканей э, растянутых вот, э, в такой интенсивности через 2,5-3 месяца структура этих растянутых ранее тканей полностью восстанавливается. И, наконец, предельный режим дерматензии, когда имеет место вот такие травматические разрывы и повреждения растягиваемых тканей. Результаты позволили сегодня с помощью технологии дерматензии получать пластический материал, различного качества, обусловленного запросами клинической ситуации, и разработать новые виды дерматензии, методы профилактики, диагностики, прогнозирования и лечения возможных осложнений. Позвольте представить эти виды дерматензии, которые сейчас используются в нашей клинике. Но это стандартная дерматензия, которая реализуется в умеренных режимах, предназначена для устранения последствий ран и, последствий ран и ожогов в большинстве анатомических локализаций указаны авторы, которые работали в этой области и подготовили диссертационные исследования. Дерматензия, реализуемая в малых режимах, предназначена для устроения раневых или иных эффектов на опорных поверхностях. Олейник Григорий Анатольевич. Интенсивная дерматензия предназначена для ускоренного получения пластического материала в целях устранения раневых дефектов. А будет -де ФС Камал, кремень, который сегодня более углубленно занимается проблемами интенсивной термотензии. Осроченная дерматензия предназначена для реализации в зонах с повышенным риском ишемических осложнений. Например, зона лица, шеи. Это, казалось бы, та анатомическая зона, которая в силу морфологической структуры, кровоснабжения и так далее не должна подвергаться ишемическим осложнениям. Между тем в ходе дерматензии э, такие э, осложнения довольно частые, что потребовало э, э, ну, изменение технологии э, реализации такой дерматензии. Э, Тимченко Елена Константиновна. Дистантная дерматензия – это разработка также принадлежит Тимченко Елене Константиновне в тех случаях, когда нет рядом с подлежащим замене, замене дефектом здоровой полноценной кожи, используется имплантация экспандера в другие зоны и с последующим применением вот этих выращенных тканей ином положении. Значит, это иллюстрация, мы говорим об малых режимах интенсивности плитмона стопы, примерно два более двух лет многократные операции в различных клиниках, как только пациент начинает нагружать зажившую конечность, наступает рецидив раневого процесса. Вот такую больную мы получили для оказания помощи дерматензия на тыле стопы, получение э, пластического материала, э, интероперационная фотография, далее, далее, э, иссечение раневого дефекта, использование пластического материала. Э, он завернут на подошвенную поверхность, утолщен. Кроме того, закаливание в ходе получения этого материала произошло. И это результат лечения. Мы эту больную больше не оперировали. Следующее. В тех случаях, когда э э нет пластического материала в зоне дефектных участков, э изъязвившиеся поверхности, рубцовые поверхности в подколенных ямках. Э вот э справа э э э э дефектный участок, который э будет подвергнут дерматензии, а здесь уже выполнена операция. Суть ее представлена рядом на слайде, где рубцовый покров растянут, истечены э, извязившиеся участки, э, полученный материал распластан и восстановлен кожный покров полностью. Э, вот это та больная, у которой реализована э, отсроченная дерматензия. Э, на первом слайде э, мы видим пациентку после первого этапа. Э, у нее было приращение подбородочной э, области к э, э, грудной клетке. Э, и вот э, первый этап дерматензии э, мы видим на вот этом э, слайде, был реализован. Э, э, для формирования закаленного, тренированного участка подкожного кармана, в котором в последующем произведена имплантация уже тканевого экспандера. Одномоментно и в зоне волосистой части головы проводится получение пластического материала и в зоне шеи. На этом слайде мы видим экспандер и э, пластику после э, выполнения, э, после использования э, дерматензионного лоскута. Можно видеть, как высоко э, шагнул этот э, лоскут буквально до линии роста брови. Спустя некоторое время можно оценить качество этого пластического материала, довольно хороший пластический материал следующий. И здесь мы видим результат лечения, где пересадка брови уже выполнена и кантопексия лоскута, э, дистантная дерматензия, электротравма с э, гибелью э, глазного яблока, э, э, лобной пазухи, э, гайморовой э, полости и э, для э, использования э, пластического материала на спине сформирован стебель филатова, под ножку которого имплантирован экспандер, и в последующем он перемещен для формирования э, полости для размещения искусственного э, я, яблока глаза. Э, интенсивная дерматензия э, в сауне больной получил э, э, травму, глубокий ожог, <клес> тяжелейшее общее состояние. Как только позволило э, общее состояние, э, сразу же приступили к получению пластического материала э, в интактной зоне кожи головы. Э, через определенное э, время, когда был получен необходимый прирост, ткани лоскут использован для замещения раневого дефекта нужно отметить что в этом случае не иссекалась не иссякалась некротизированная кость наступила ее реваскуляризация и ну, в общем таким образом было сокращено общая продолжительность лечения. Базалиома лобно теменной области. Сейчас этот метод используется в комбинации, когда нейрохирургами удаляется пораженная костная ткань, для реваскуляризации используются ткани рядом расположенных здоровых тканей кожи головы и в последующем э, идет имплантация устранения э, устранения это э, значит формирование э, молочной железы э, с помощью метода же дерматензии э, у пациентки которая в детском возрасте изъязвлены были и рудцово трансформированные ткани грудной стенки. Это этапы операции, когда сформированы, собраны ткань молочной железы, и э, мобилизована э, молочная железа от э, рубцовых тканей э, дерматензионным лоскутом. Значит, мы обращаем ваше внимание на то, что... Метод дерматензии сейчас ну, получает новое звучание при использовании интенсивного режима дерматензии. В нашей клинике фактически нет места такому осложнению, как нехватка пластического материала. Это Соответствующая разработка технологии ответственна за это. В 2016 году мы запланировали цикл тематического усовершенствования по дерматензии, где все направления, которые сейчас были показаны, будут представлены вашему вниманию подробно ну, со всеми тонкостями. Благодарю вас за внимание.